Привіт, мої хороші. Мене звати Маріана Черкаси. Це ютуб канал Астрофеномени. Сьогодні долучаємо до нашого ефіру міжнародного астролога Влада Роса. Будемо розмовляти на геополітичні питання, а також про те, що ж буде відбуватися в Україні та в світі. Тому не прогавте можливість поставити спікеру ваші питання в коментарях під цим відео. Влад, вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо відразу поговорити про те, що дійсно про що зараз говорить абсолютно вся Україна, про можливу зустріч Володимира Зеленського із паном Фіцо. Наскільки можливо про що будуть говорити? Чи дійсно приїде до нас гість в Україну для того, аби переговорити із президентом України? Ну, сейчас как бы вот я делаю харарную карту, харарную астрологию. Всегда считается, что восходит, если на асцендете восходит первые три градуса знака зодиака, то ситуация еще не созрела. Да, может быть, они и встретятся, но не в ближайший месяц, получается, как бы так. А, по крайней мере, у Фицы нет настроения приезжать в Киев. А Зеленский согласен с ним встретиться исключительно в Киеве. Но, видимо, Фицы боится бомб всяких там, не знаю. Тревоги, значит, всяких шахедов там и так далее. Но и самое главное, он боится, что, значит, его кураторы из Москвы не одобрят его визит в Киев. Дякую, Влад. Ну, і, власне, ще одна інформація на рахунок того, що все ж таки можливо відбудуться промовини Трампа із Путіним. А як вважаєте, в який період дійсно, вони можуть відбутися? Чи відбудуться вони до інавгурації безпосередньо Трампа, яка відбудеться вже наприкінці січня? Чи все ж таки це буде вже після або взагалі не буде? Ну, всі знають, хто підписаний на мой канал. Влад Рос, є такий youtube канал. що... Ориентировочно назначена их встреча, где они должны встретиться это в март месяц, дорогие друзья. Но предварительно уже сразу после инаугурации Трампа, возможно, в конце января, да, то есть они уже побеседуют по скайпу или по видеосвязи, как я не знаю, еще у них там защищенная какая-нибудь видеосвязь, видеосеть, где они должны договориться о том, где, когда они встретятся и действительно, что, как, чему будет вести ситуация. Потому что после удара ниже пояса, я так называю, удар по ФБРЖ, по яйцам Российской Федерации, это 20% выбито они нефтяной торговли, да, то есть вот началась охота за их теневым флотом, Но китайские власти не, не пускают теперь танкеры российские в свои порты, но при таком положении Раша не может воевать больше, чем пару месяцев. Поэтому вынуждена идти на капитуляцию, но нас тоже заставляют идти на капитуляцию. В общем, двойная капитуляция с двух сторон. Ну, просто понимает Лили Путин, что если он раньше встретится с Трампом, либо раньше он поговорит по телефону, то он может вообще все решить. этот тет с ним без участия Украины, без участия Европы и без участия даже Китая. Потому что Трамп хочет, чтобы там участвовал Китай, но они не хотят даже это. Они думают, что то предложить такое Трампу, тет от чего он не сможет отказаться. И в конечном итоге, что он продаст Украину им. Дякую вам, Влади. Рухаємось далі по нашим запитанням. А власне, майбутній радник Дональда Трампа говорить про те, що Україні потрібно знижувати мобілізаційний вік в Україні, чи дійсно це відбудеться, яким чином буде в принципі у нас відбуватися в найближчий час мобілізація? Чи буде вона посилюватися, чи буде зменшуватися вік? Чи все ж таки Володимир Зеленський не ризикне впроваджувати такий указ? Ну, во-первых, где они, они там, где их 4 миллиарда долларов, которые они к концу срока Байдена должны были предоставить? Все эти такие у нас суперклассные звезды, значит, этого истеблишмента Америки, да, такие суперклассные там, всякие там эти, я не знаю, там Салливаны, вот эти всякие ужасающие Блинкины там и так далее, Байдены. Где вы были раньше? Чего, чего вы не додали нам 4 миллиарда? Вот вы сейчас нам хотели дать большую помощь, говорили, будет супер большой пакет. еще 500 миллионов дали? Ну и Зеленский плевать на вас хотел с большой колокольни. Конечно же, они делают все, чтобы был народ возмущен, чтобы внутри созрела такая ситуация типа украинского Майдана, чтобы наш президент был свергнут. Потому что все понимают, что насколько внутренняя аннигиляция значит, произойдет нашей власти, если будет такой указ. Но они всего это добиваются. Трамп хочет снять Зеленского. Инициатива перевыборов исходит из Москвы, а, прежде всего из, не, значит, из США. Ну, все же это понимают. Поэтому, дорогие друзья, вам хочу сказать одно. Зеленский забил на них всех. Он сказал, что в ближайшее время, по крайней мере, весной и летом никаких выборов не будет. Поэтому, кто совершает фальстарт прямо сейчас, но ну, совершать их и дальше. Ну а если мы понизим какой-то мобилизационный возраст, то это точно будет не 18 лет. Может быть, если придется, если они нам дадут необходимое оружие, вот, вот, ровно столько, чтобы мы атаковали и шли вперед, и хранили свой фронт, и вообще, может быть, очистили врагов в Херсонской, Запорожской, Донецкой, Луганской области, да? Вот если дадут нам оружие, то, возможно, понизим возраст до 21 года. Отже, рухаємось далі по актуальних питань, які турбують зараз наших глядачів та українців в цілому. А які умови для завершення війни можуть озвучити США безпосередньо? Тобто, чи будуть вони ще так? Ми чуємо про те, що там вже вони почали заявляти про те, що ми з вами щойно обговорили про зниження мобілізаційного віку? Чи будуть ще певні якісь умови вимоги, врешті-решт, які має Україна зробити для того, аби США примусило змусило Путіна? можно припан припинити в огонь. Ну, слушайте, ну, у нас есть свои условия. Если Украину, еще раз повторяю, не примут в НАТО, не пригласят в НАТО, не, это все эти бумажные фикции у нас уже были, Будапештский меморандум. Ну, тогда у нас будет ядерная бомба, дорогие друзья, и она может легко взорваться где-нибудь в Москве. Вот такие наши условия. Принимайте нас в НАТО, и в Евросоюз, и война закончится, и будет подписан мирный договор. А других вариантов, дорогие наши американцы, у нас нет для вас. Поэтому думайте сами, сами там вообще. Тем более сейчас будут происходить выборы в Германии. И если там победит разумный политик в Европе, новый Черчилль Европы, да, потому что там все, все время там побеждают какие-то, я не знаю, там Чемберлены, Деладье, которые нас хотят, чтобы в конечном итоге и Трамп, чтобы у нас отобрали земли, и чтобы мы превратились в Австрию или Чехословакию, после которой значит, следующее нападение расисты совершат уже на балтийские страны, там, на Финляндию, на Швецию, на Польшу. Слушайте, вот это все было, изучайте историю, никто не будет согласен на, значит, на перемирие или на большой мирный договор, который должен подписать Зеленский, да, если нам не будут предоставлены условия хотя бы вхождения той части территории в НАТО, которую мы контролируем. Это справедливый мир от Зеленского. Не захотите, ну, значит, мы предъявим то, что у нас есть ядерное оружие. И мы скажем, в любой момент мы можем уничтожить Москву. Москва будет уничтожена в любой момент. Потому что ядерные боеголовки со времен Кучмы у нас остались, они сохранились. Украинцы самая хитрая нация после израильтян, которые говорят: у нас нет ядерного оружия, но если надо, мы им бахнем. мы точно такие были. В принципі, досить хороші прогнози, як на мене і з вашого боку з боку, і власне хочеться все ж таки почути якихось певних дат, якихось термінів саме на рахунок того, коли Україна може стати все ж таки цим самим членом НАТО та ЄС, коли нас е, приймуть, і в принципі, взагалі, на рахунок існування ЄС, точиться не одно е, неоднорідні в принципі е, висловлювання. Хтось говорить про те, що дійсно НАТО може в майбутньому розвалитися. а А некоторые эксперты, политические, имею на виду, скаляются все-таки до думки про что НАТО будет продолжать существовать. Как вы Ну, Мой прогноз такой. Если в ближайшие 4 года НАТО выстоит, она будет всегда. Ну, имеется в виду, на нашем веку его хватит до 100 лет вообще. Да, из 21 веке Потому что его пришел разваливать как раз Илон Маск вместе с Дональдом Трампом. Вот эти два человека хотят развалить НАТО. Теперь они начинают вести войны против Гренландии, против страны НАТО, да, они очень собираются они взять ее силы, там что-то еще не замышляют. Такое ощущение, что Европа им надоела, и вообще они типа слишком много денег тратят на Европу там, и так далее. Слушайте, ну, несерьезные, несерьезные абсолютно люди. Когда Америка самоизолируется, она будет иметь плачевное состояние. И все дело дойдет, что она может сама развалиться потом на запчасти на эти 50 стейтов. Кто не знает по-английски стейт это штат, это страна. На этих 50 стран, которые там есть. Поэтому, если выстоит в, 4, в ближайшие 4 года НАТО, значит оно будет и дальше. А если не выстоит, то будет значит Балтийская, значит Восточно-Славянский союз между такими странами. Я сейчас даже вам провозглашу какие-то. Великобритания, это, значит, Дания, Швеция, Норвегия, Финляндия. Это страны Балтии, Литва, Латвия, Эстония. Это Польша будет, да. Здесь будет Украина, Молдова. И все это будет такой Восточно-Европейский союз. Ну, может даже напоминать Речь Посполитую, усиленную британскими островами. Вот. Поэтому я абсолютно уверен, что если будут какие-то, значит, у нас значит, войска других стран, то именно эти страны будут стоять на линии разделения и будут этими миротворцами, которые обеспечат мир и незыблемость, значит, украинских границ. Ну, по крайней мере, по той линии распределения, которую нам будет вырисовывать Дональд Трамп. В будь случае, союз буде классный. Если он що й будет завіше оформленням Турції, да, то взагалі буде великолепно. Влада, чи буде залишатись бронювання для аспірантів? Ну і в принципі, таке розуміння на 2025 рік, як військове бронювання, чи все ж таки до кінця року його можуть скасувати із певних причин? Кто на бюджете, все, все останется, и все будет спокойно, значит, в армию не пойдете. Да? То есть, там, высшее образование на бюджете, аспирантура на бюджете, то есть все, что касается государственных, вас не возьмут. Если вы платите деньги, и вы там на контракте каком-то, вас всех будут загребать. Вот такой легкий простой ответ. Дякую, В влади. Ми власне рухаємось далі до слова. До слова хочу сказати про те, що засновник тринадцятої бригади назвардії Хартії Кожемяко кілька днів тому висловився на рахунок того, що ми в найближчі 50 років будемо жити з постійною загрозою вторгнення Російської Федерації. Чи дійсно це буде так? Чи дійсно ніхто не зможе все ж таки якимось чином усмирити Російську Федерацію для того, аби ми жили у мирі та в спокої найближчим часом? не слушайте слишком страшилки, там ужасы от Портникова. Дорогие друзья, просто в год змеи всегда случается переворот в Российской Федерации. Я абсолютно уверен, что власть э, кооператива озера, кооператива мафии, соединенная значит, ФСБ, КГБ, заканчивается именно в этом году. Это последний год террора против нас. И вообще уверен, что все это должно закончиться. Страшный сон должен закончиться убийством и свержением двойника Владимира Путина. Поэтому он будет убит, и все будет хорошо. И вообще мы сразу вступим и в НАТО, там, и в Евросоюз. Крайний срок это 29-30 год. Но все может случиться и гораздо быстрее, когда его повесят, либо он растворится где-нибудь. Вообще есть такое пророчество древнего монаха, что он идет в лабиринт, в подземелье, то есть в бункер типа, и там растворится. То есть его даже не найдут, дорогие друзья. И даже не найдут его пепел. Исчезнет, да, как Гитлер. Кто еще верит, что Гитлер самоубился, его там подожгли, расстреляли, и там яд он принял. Мои глубокие вам сожаления. Гитлер жил почти до 80 лет даже. К сожалению. Влад, как вы вот, что касается самой Российской Федерации, то какие регионы после этих заворушений могут первыми выйти из склада Российской Федерации? Ну, это первое Якутия, прям сразу вижу. Потом, конечно же, это... Там, где нефть и газ, это вы все лишь понимаете, борьба будет очень большая. Там Сургут, там это все, что касается этих краев. Конечно же, Дагестан, конечно же, Чечня, конечно же, башкиры восстанут, просто башкиры. Пашумок и Татарстан уйдет. Тут Татарстан такая, мир, мирные татары, а вот башкиры, они точно ненормальные, они там все устроят. Вот. Вот-вот эти, наверное, самые такие. А после того, как они все эти регионы, вот эти, которые я перечислил, восстанут, он ну, Северный Кавказ, он там весь восстанет, там есть и Карачаево-Черкесская, значит, автономия, Ставропольский край, там ну везде там могут быть болевые сценарии, сложные ситуации. Чукчи восстанут, все недооценивают Чукчи, а Чукчи захотят свободу. Ты вас скажут, вообще мы хотим в Китай. Мы всегда были в Китае, что нам делать вообще. Нет, все. Вы столько по -по поубивали наших туринцев, что мы больше с вами не хотим быть. Тут же Китай захочет от Байкала до Владивостока, Хабаровска забрать, захапать все свои территории, которые на все в истории Китая, все значит, школьники Китая, изучают, что это их территории и там их. На их языке, все эти города и местности и, и Северное море они так называют Байкал. В общем, ну все, распинать будет, расчехлять Российскую Федерацию. Ну, нечего было нападать на Украину. Ну, сами виноваты. Напоролись, короче, как-то бывает большой корабль, пошел значит, большое длинное плавание, и напоролся на риф под названием Украина. Ну, вам капец, дорогие друзья. Мне, вы на не другие, эти россияне ужасные. Все, вам все. Вы при, приплыли. Последний год, когда э, э, власти ФСБ, бы я абсолютно в этом уверен, всегда в год соединения Сатурна и Нептуна резко меняется направление э, и резко идет тенденция совершенно в другую сторону и власти. Э, э, в Российской Федерации это бывает раз в 36 лет. В ну, предыдущий раз это 89 год, падение Берлинской стены. Вывод войск из Афганистана 1989 год совпало с годом змеи. Кстати, 1953 год тоже соединение Сатурна и Нептуна, падение сталинского режима, и вот теперь началось на ближайшие годы, да, тоже год змеи. Ну и 17 год тоже Сатурн соединение с Нептуном, Февральская и Октябрьская революция 1917 -го года. Вот что-то грандиозное должно такое свершиться, революционное падение режима, как это было со Сталином и с Николаем II, да, когда пал царский режим в 2017 году. В, этот, в этом году, в 2025 году должна пасть мафия кооператива «Озеро». Она должна быть уничтожена. Залишається просто брати попкорну, влади, мені здається, і спостерігати за тим, що буде відбуватися під час року змії в Росії? Ну а тим часом ми розуміємо про те, що Україну чекає ще й відновлення після безпосереднього завершення війни? А і, власне відновлення так чи інакше, але воно пов'язане з підтримкою Заходом Сполучених Штатів Америки. Як довго триватиме підтримка України заходом? І чи буде вона змінюватись залежно від астрологічних циклів на вашу? Ну, у нас начнется с точки зрения ведической астрологии. Период Юпитера заканчивается в 29 году. Он находится в доме смерти, катастрофы, разрушения Украины. И начинается с Сатурном. А Сатурн – это всегда недвижимость, это всегда бабки, это большие финансовые возможности, потоки. Потому что он еще и находится в доме денег и бабла Украины. Поэтому нас ждет с 2029 года большие инвестиции, 30 -го. 29 или 30 год, начало больших инвестиций на ближайшие 30 лет, потому что сатурн цикл сатурна 30 лет. Украина не только хуже не станет, она настолько преобразится, она станет такой современной, она избавится от этого всего старого и ужасного, и все будет современной технологией и и и так далее вообще, что мы просто удивимся вам гарантирую, что через 20 лет Украина станет самым богатым государством в Восточной Европе. Потому что Украина находится эгрегориально под знаком Тельца. А телец это всегда бабло, деньги, финансы, музыка. Ну, слушайте, у нас есть две ярко выраженные страны такие в Европе. Это Швейцария и Швеция. Ну, слушайте, но они всегда нейтральны, они, в... они не вмешиваются никакие войны, даже во Второй мировой войне не будут в войне не участвовали. Да? И Телец у нас также Испания. Понимаете, тоже нейтральная страна во время Второй мировой войны. На нее Гитлер не нападал. Вот. И союзники тоже на них не нападали, имеется в виду французы, англичане, американцы. То есть, видите, мы, нам суждено быть этим тельцом, не воюющим, абсолютно мирным, пасущимся. Но если надо, если на нас нападут и покажут нам красную тряпку, то телец уничтожит. В данном случае это Московия и Московское царство. Будет уничтожено нашими двумя рогами под знаком Тельца. Дорогие друзья, а кто еще не заказывал у меня натальную карту, годовой соляр, ссылочка под описанием этого видео, от русского универа по Вайберу, по Восапу легко со мной связаться, 063 524 63 всегда к вашим услугам. Ну, еще до вас несколько вопросов на сегодня. А какие перспективы открытия кордонов на 2025 год? Но ну, они а откроются, как только будет закончено военное положение. Но ну, могу вам сказать, мой прогноз, оно продлится с военное положение ровно до 9 мая, друзья. Поэтому до 9 мая точно не откроются границы, гарантирую. Владимир, ожидают масштабные экономические кризисы в Европе в этом роцсе и, в принципе, как это будет на Украину? Нет, ничего такого не будет. Мне смешно, когда этих гадалщиков всяких там политологов, там, экономистов, все они дебилы. Извините, дорогие друзья, я слежу за солнечной активностью. Ни разу еще за всю историю последних 100 лет, 200 лет, в годы солнечной активности не было никогда финансового мирового кризиса. 2025 год, год самой большой солнечной активности. Поэтому, дорогие друзья, все ценные бумаги будут расти, ну, не может не так увлекательно и впечатляюще, как в 2024 году, когда началась эта солнечная активность, там и биткоин вырос, как я и прогнозировал, и другие валюты, и акции бьют рекорды, в том числе Америки, там и так далее. Но пока солнечная активность, наблюдайте за Солнцем, пока будет солнечная активность будет продолжаться финансовая эйфория и успех, в том числе и в этом году. Ну а что касается солнечной активности, это как раз годы больших революций, свержений всякого строя всяких, да, то есть, поэтому ждите революции на Кубе, где-нибудь, значит, в Никарагуа, где-нибудь в Венесуэле, там, по зубам могут дать и Ким в Корее, в Иране, наконец-таки, могут свержен быть режим революции, в Грузии, наконец-таки, где-то к лету сообразят, совершат революцию. Но в Молдове может произойти переворот в Приднестровье. Но слушайте, сейчас будет везде косить, выламивать. Ведь в год самой большой активности был еще и свергнута Берлинская стена, дорогие друзья. Поэтому это прекрасные годы. 89-й год, год наивысшей солнечной активности. Вот примерно такой год нас ждет в 2025 году. То есть користуватися использовать певно цією датою, цим роком і вкладати кошти, чи правильно розумію? Да, в цветные революции. Если там нормальные люди могут понимать, о чем это я. Вот, но, ну, по крайней мере, Илон Маск уже это устраивает. Он устраивает коричневые революции. И везде он там в своем твиттере, а так, как, сейчас он X называется, везде он фашистские партии поддерживают. Вот сейчас он поддерживает фашистскую партию, практически она один к одному на гитлеровскую. Похожа альтернатива для Германии. Мы понимаем, что Илон Маск жил в детстве в эпоху апартеида и ненавидел всех ну, лиц афроамериканцев, да? афроафриканцев, можно так назвать, чтобы, не, чтобы нас не банили. тут. Вот. Он всех ненавидит, поэтому у него выработался, он родился в Притуре, в ЮАР, он выработался Ненависть ко всем людям другой кожины, особенно когда, значит, его родители были сметены, когда Нельсон Мандела возглавил эту страну, и он убрался оттуда сначала в Канаду, потом в Америку. Но, вот, понимаете, все зарождается в детстве, и дух вот этой ненависти к противоположному цвету кожи вот у него остался. Поэтому он возглавляет везде все правые движения по всему миру. Бороса, вот, и националистические партии везде поддерживают. Ну а кто не знает, кто такой Дональд Трамп, это ярко выраженный крайне правый фашист. Владимир, ну и на завершение, чи будет в Украине новый Майдан в ближайшие годы, когда это возможно? Ну вот это добивается и Дональд Трамп, и Москва об этом мечтает. Да? Ну и вот этот Снижение возраста до 18 лет это может просто вызвать этот Майдан. Просто до 18 лет, чтобы отправлять молодых парней на фронт, чтобы их убивали. Вот это легко. Вот, как бы, это прям совсем может это вызвать Майдан. Поэтому Владимир Зеленский не хочет допустить никакого Майдана, потому что как только будет допущен хоть один Майдан, например, в этом году, это будет фиаско и поражение нашей страны. Враг хочет нас сломить изнутри. Вот. Они прям добиваются. И спикеров тут своих засылают. Я вот одного спикера вообще бы не, не, пускал бы теперь в нашу страну. Он прям приехал сюда. То есть, есть такой Любарский из Америки. Трамписты ему еще это, и бабки платят, э, да, причем это самый Роман Абрамович. Он приехал сюда, устраивает лекции за их деньги. Говорит, надо сменять власть, убирать Зеленского. Я бы вообще бы его просто сюда, в Украину, не пускал. Ну, блин, ну это вообще... Так что, если кто меня слышит, Любарского под запрет. Ни в коем случае в Украину больше, чтобы его тут не было и духу. Но человек просто хочет уничтожить Украину.